Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня у нас с вами, как мне кажется, очень интересная тема. Я хочу вам рассказать про ароматы, которые я когда-то купила, опираясь на отзывы, которые я где-то увидела или услышала. И купив эти ароматы, я в них разочаровалась. Видео будет называться «Повелась на отзывы, купила эти ароматы и разочаровалась». Вы знаете, будут еще на моем канале также видео и про удачные покупки ароматов вслепую, и про неудачные. Но это, то, что будет сегодня, немножко другое. Эти ароматы я купила именно по отзывам. Надеюсь, что эта тема будет вам интересна, и надеюсь, что в комментариях к этому видео вы также расскажете про ароматы, которые вы купили, опираясь на отзывы, и в которых вы были разочарованы. Пишите обязательно, что это за ароматы. Эти ароматы, которые вы увидите в сегодняшнем видео, и также многие другие ароматы можно приобрести в интернет-магазине Рандеву. И, кстати, в интернет-магазине Рандеву продаются пробнички, продаются аромабоксы. Их можно приобрести, потестировать ароматы и не совершать моих ошибок, то есть не покупать полноразмерные флаконы вслепую. Оставлю для вас в инфобоксе ссылку на интернет-магазин и также промокод на скидку 10%. И в начале видео такая минутка полезной информации. Это видео выйдет на всех площадках, смотрите его там, где вам удобно, то есть видео выйдет на ВК, на Ютубе, на Рутубе и также на Дзене. Ссылки также оставлю в инфобоксе. В общем, смотрите действительно там, где удобно. Также приглашаю вас подписаться на мой телеграм-канал. Там мы с вами обсуждаем парфюмерные и не только темы. И подписавшись на мой телеграм-канал, мы с вами точно не потеряемся, даже если будут какие-то блокировки. Ну все, с информацией закончилась. Переходим к теме видео. Если вам интересно, то оставайтесь со мной, и я желаю вам приятного просмотра. Итак, давайте начнем. Вы знаете, я, когда готовилась к теме этого видео, я поняла, что порой вот вслепую вот так, поведясь на отзывы, я покупаю именно дорогие ароматы. И вообще самый дорогой аромат в моей коллекции я когда-то купила именно так вслепую. С него я и хочу начать. Это «Зачарованный лес». Мне писали, что за границей он стоит недорого, но у нас очень дорого. Этот аромат я купила за 50 тысяч рублей, когда-то прочитавши отзывы, что это самая шикарная черная смородина в парфюмерии. Я решила, что этот аромат мне точно 100% нужен. Вы знаете, я несколько лет о нем мечтала, совершенно не пробую никак этот аромат, то есть не зная его, просто действительно писали, что он такой крутой. Собралась с мыслями, на Новый год я себе его подарила, это была глобальная покупка, это до сих пор самый дорогой аромат в моей коллекции, и когда я его получила, я была действительно разочарована. Что мне обещали? Мне обещали яркую, натуральную черную смородину, какие-то, возможно, лесные мотивы, и все вроде как есть, но не настолько ярко, насколько я это ожидала, и более того, на тот момент, когда я получила этот парфюм, в моей коллекции уже был парфюм от Arabesque Naema, и мне кажется, что они очень похожи. Я не могу сказать, что это стопроцентные клоны, но они правда похожи, и вот здесь даже как раз-таки более яркая черная смородина. Вы знаете, на данный момент я, наверное, успокоила себя тем, что этот парфюм мне тоже нравится, и купила, и буду носить. Но все-таки, вы знаете, наверное, отзывы, они не оправдали себя, и при покупке я ожидала большего. Следующий аромат, про который расскажу, он был тоже не дешевый, и я тоже купила его, опираясь на отзывы. Это аромат от бренда Stéphane Humbert Luca 777. В общем, знаменитый бренд, который все обожают, все любят. Аромат мой называется Venom Incarnate. И вы знаете, я уже рассказывала историю, что когда я только увидела эти флаконы, они показались мне просто жутко некрасивыми, отвратительными. Я не обращала на них долго внимания, но потом я увидела, что от этого бренда все просто кипятком писаются, всем настолько нравятся эти ароматы, они кричат «Вау, вау, они потрясающие!» Я эти флаконы видела везде, я решила пересмотреть свой взгляд на эти ароматы. Хотела сначала заказать пробники, но пробники этих ароматов, они тоже не дешевые, поэтому я решила гулять так гулять, подумала, что изучу отзывы и выберу по отзывам аромат, который мне точно должен понравиться. В
Выбрала этот аромат. Что мне обещали в отзывах? Мне обещали самую натуральную клубнику в парфюмерии. Кто-то писал про клубничное варенье, кто-то про клубнику как только-только с грядки. В общем, я настроилась получить вот действительно классную натуральную клубнику. Я на тот момент подумала, что супер, натуральную клубнику в парфюмерии я еще не видела. То есть у нас бывает, знаете, какая-то интерпретация на тему клубники, но для меня это всегда не натуральная клубника, это нечто фантазийное, парфюмерное. Я подумала, если будет именно натуральная клубника, то этот аромат мне точно нужен. Заказала его вслепую, а на тот момент, когда я его заказывала, он за 50 мл стоил 25 тысяч рублей, и недавно я посмотрела цену на Рандеву, теперь он стоит 50 тысяч рублей за 50 мл. Как тебе такой, Илон Маск? В общем, выгодное вложение оказалось, но когда я купила этот аромат, вы знаете, я в нем разочаровалась, потому что ту самую натуральную клубнику, которую мне обещали, я там не нашла. И вначале мне вообще показалось, что это, опять же, нечто абстрактно-ягодное. Ну, вроде как можно дофантазировать, что это клубника. И вот про замшу, которую я здесь явно ярко ощущала, мне никто не писал. А для меня это была в первую очередь замша, пропитанная каким-то клубничным вареньем. Наверное, я рассчитывала на другое. Не могу сказать, что вот отвращение какое-то у меня вызвал этот аромат, что мне там неприятен. Нет, по итогу я его тоже ношу, и я нашла в нем прелесть. Я поняла, что в теплое время года он больше ягодно раскрывается, но по сей день это не натуральная клубника, которую обещали. Из плюсов этот аромат очень стойкий и очень шлейфовый. Из минусов, ну, наверное, я рассчитывала на большее при покупке этого парфюма. Следующий парфюм, про который я хочу рассказать, он не такой дорогой, тоже купила его вслепую, тоже опираясь на отзывы, это Van Cleef & Arpels ванильная орхидея. Сейчас этого аромата у меня уже нет, я его продала причем довольно быстро после того, как купила, решила распрощаться, пусть, думаю, радует кого-нибудь другого, кто восхищен этим ароматом. В общем, на самом деле аромат, он неплохой, он какой-то там не пугающий, не отворачивающий, но писали про очень красивую ваниль, а по факту я получила, как мне показалось, какой-то довольно невнятный парфюм. Он вроде как ванильный, да, но он такой вот настолько мягкий, настолько корректный и ничем не выразительный, что мне это совершенно не понравилось. Я решила, что это не мое, этот парфюм мне не нужен, и очень просто с ним распрощалась. Следующий парфюм, про который я хочу рассказать, его тоже нет в моей коллекции. Когда-то я его приобрела, хорошо, что в остатковом флаконе, в этом же остатковом флаконе, в общем-то, я его по итогу и продала. Это Eau de Parfum от бренда Juliette Hézegan. Писали, что это тоже очень шлейфовый, очень красивый парфюм, который мне точно нужен. Я смотрела на него, обзоры разные, читала отзывы, решила, что да, я хочу этот парфюм видеть в своей коллекции, и когда я его получила, там, конечно, в отличие от молекул, пахло хоть чем-то, но пахло настолько тонко, настолько невнятно, что я решила, что нет, этот парфюм мне не нужен. Правда, я не понимаю вот эти молекулярные ароматы, эсцентрики я чувствую, молекулы я не чувствую вообще, а аромат Eau de Parfum от Juliette Hézegan я чувствовала, но очень слабо, и я не понимаю эти ароматы. Мне кажется, что парфюм — это то, чем я должна сама наслаждаться и чем должны наслаждаться окружающие. А если парфюм ничем не пахнет, даже если он выдает какой-то длинный красивый шлейф, в чем, если честно, я сильно сомневаюсь, то это немножко не то. Парфюм — это то, что дарит мне хорошее настроение, поэтому парфюм должен быть ощутим. Я не говорю, что он должен заполнить там собой все вокруг, быть слишком плотным, нет, ну, по крайней мере, я должна его хоть как-то ощущать. К счастью, вот молекулы вслепую я не покупала, хотя я уже рассказывала на своем канале, что когда-то мой знакомый попросил меня заказать ему молекулу 02, он перепутал молекулу с эсцентриком, и когда мы получили флакон, мы просто все этот флакон друг другу передавали и не понимали, что за прикол, почему внутри флакона вода и почему ничем не пахнет. И последний аромат, про который я сегодня расскажу, это La Mer
Каял. Тоже писали, что это красивейший парфюм. Вы знаете, может быть, он и красивый, но я никак не ожидала встретить в этом аромате что-то по мотивам Баккары. Вы знаете мое отношение к Баккаре, но не люблю и не ношу Баккару, и мне показалось, что Ламар Каял это просто ананасовая версия Баккары. Может быть, более приятная, может быть, не такая плотная, но если я там почувствовала Баккару, я поняла, что этот аромат я носить уже не смогу. Также флакон продала, у меня его нет, и очень, конечно, одно время много отзывов было на этот бренд. Хаб Каял я так и не решилась купить, потому что писали, что этот парфюм по мотивам Кирки. Может быть, как-нибудь закажу пробник, но пока для меня этот парфюм слепое пятно. После того, как я разочаровалась в Ламар Каял, решила, что бренд не мой. Баккара. И плюс, как мне показалось, в этом аромате был плотный мускус и также немного ананаса. В общем, совершенно не мое, разочаровалась. Хорошо, что избавилась. Как я и сказала, у нас с вами будет еще много интересных тем. Мы с вами поговорим про удачные и неудачные покупки ароматов вслепую. Вообще вернулась с отдыха, вернулась с идеями. У меня много идей для новых видео, которые я скоро приступлю снимать и буду выпускать на своем канале. Надеюсь, что вы их ждете. В конце также хочу пригласить вас в 3 моих сообщества. Это мой личный телеграм-канал, моя парфюмерная барахолка и моя группа распивом. Ссылочки вы найдете в инфобоксе. Я буду очень рада вас там видеть. В комментариях к этому видео обязательно пишите про ароматы, которые вслепую когда-то приобрели вы, опираясь на отзывы и в которых вы разочаровались. Также, если вы знакомы с какими-то ароматами из этого видео, у вас есть свое мнение о них, то тоже пишите его в комментариях. Ну что, спасибо большое, что досмотрели это видео до конца. Если оно вам понравилось, то ставьте пальчики вверх. Также не забывайте подписываться на мой канал. Я желаю всем отличного настроения и всем пока-пока!